Ин, здесь не дом Вангу, где можно просто фокусы показывать. Если люди узнают, что мы с тобой ночь в этой комнате провели, как ты потом замуж выйдешь? Да какая разница? Ну, я просто выйду за тебя. Ласкаю тебя, грея, но лишь одной тобою, только окрылен. Ты мой личный Вавилон. Прошу, учитель, позвольте мне остаться. Я не буду доставлять проблем. Хорошо. Я знала, что у учителя доброе сердце. Плачущей девочке ты не откажешь. Чего? Снова меня обыграла. Не надо!